Раскраска с фиксиками. Синий, голубой, темно-синий, желтый, коричневый, красный, серый, темно-серый. И не говори. Дим Димыч, если ты все убрал, иди обедать. Иду! Нолик, подождешь? Ага. И это называется убрал. Оранжевый, бежевый, розовый, желтый, красный, оливковый. Смотри, меня не проглоти. Ам? Я фиксиков не ем. Это мама пылесосить начала. Удивительно. А как так получается, что пылесос пыль всасывает, а обратно не высасывает? Ничего удивительного. Нам в школе фиксиков это еще в 3 классе объясняли. Синий, бежевый, коричневый, черный, изумрудный, серый, красный, бордовый, голубой, зеленый, темно-серый, темно-синий. Нолик! Нолик! Нам нужна срочная помощь. Мася! Нолика в пылесос засосала! Не может быть. Он туда не пролезет. Да не в этот пылесос, а в большой, человеческий. Какой кошмар! Нолик, он может задохнуться! Скорее! И страшно вредная. Раскраска С фиксиками. голубой, синий, серый, темно-серый, черный, бежевый, коричневый. Ха, теперь ты вода. Ой, Симка, помоги, я прилип. Ну-ка, не двигайся. Какой ты липучий. Ой, Симка, мы же меня тут не бросим. Не бросим. Но боюсь, Нолик, ты влип надолго. Дим Димыч, помоги! Что случилось? Вот эта белая куча схватила Нолика и не отпускает. Ой, это же моя жевательная резинка. Вот спасибо, Дим Димыч. И как же мы будем меня от нее отлеплять? А, я знаю, ее надо заморозить. Я однажды сел на жвачку, а мама мои штаны положила в морозилку. Жвачка замерзла и легко отлепилась. Не хочу в морозилку. Не волнуйся, Нолик, я буду с тобой. Держитесь, это ненадолго. Сиреневый, розовый, красный,
серый, темно-серый, бежевый, коричневый. Мася, у нас есть теплая одежда? Зачем она тебе? Надо. Так, признавайся, что случилось. Димыч, Симка, откройте! Ну вот теперь я здесь навсегда замерзну. Оранжевый, бежевый, розовый, желтый, красный, сиреневый, серый, фиолетовый, темно-синий, зеленый, коричневый, темно-серый. Нолик! Ты жив! Да чего ж ты меня напугал? Как ты оттуда выбрался? Ты же сама мне рассказала, как работает холодильник. Я нашел холодную трубку и полз по ней, пока она не стала горячей. От тебя дым идет. Тебя нужно срочно охладить. Что? Где? Не хочу в холодильник! Стой, я пошутила! Раскраска. С фиксиками. Голубой, синий, зеленый, серый, красный, желтый. Мася, можно я в компьютере позаряжаюсь? Там энергия вкуснее. Питание должно быть не только вкусным, но и полезным. Люди ведь не едят одни конфеты. Розовый, коричневый, изумрудный, голубой, зеленый, бежевый, серый, синий. А что вздыхаешь? Вот на завтрак хлопья с молоком. Мама говорит, что молоко полезное, а я его не люблю. Ага, Нолик, попался. Ну-ка, марш заряжаться. Не пойду. Вон Дим Димыч тоже завтракать не хочет. Почему? Молоко не любит. Розовый, оранжевый, красный, желтый, серый, коричневый, бежевый, синий, зеленый. Итак, что у нас есть для коктейля? Малиновое варенье. Подойдет? Подойдет. А клубничное? Годится. Тут есть банан. Я нашел шоколадку. А я мороженое. Заводи миксер. Если весь день впереди легко, если весь день впереди. Хлопья в тарелку клади и хлопья в тарелку клади. Хлопья в тарелку клади и хлопья в тарелку клади. Краска. С фиксиками. Коричневый, розовый, голубой, изумрудный, бежевый, оранжевый, синий, зеленый,
Серый. Желтый. Эх, где же его спрятать? Я знаю где. В кабинете твоего папы. Ну и где здесь мороженое хранить? Холодильника тут нет. А ты загляни вон в ту коробку. Здесь термос? Только зачем он мне? В термосе горячее хранят. Мороженое в нем точно растает. Не растает. Коричневый. Розовый. Голубой. Изумрудный. Бежевый. Желтый. Все, пойду чуток поиграю. И спасибо не сказал, да, Нолик? Ты где, Нолик? Я здесь! Где?